В завершение всего процесса обрабатываем все поверхности медной смазкой. Она, возможно, как-то и не поможет, конечно, но в другом случае, в следующий раз, когда буду что-то делать, уже будет откручивать намного все это легче. Все. После этого можно спокойно душой все затянуть и забыть. В следующий раз будет уже легче все это откручивать.